Добрый день, меня зовут Игорь Беляк, я член политической партии Сириус. В конце октября этого года планируется проведение парламентских выборов. Многие могут сказать, что их это не интересует и они на выборы не пойдут отдавать свой голос. В той ситуации, которая сейчас происходит в стране, вы должны взять на себя ответственность и принять какое-то решение. Потому что прошлую власть выбирали мы. Кто-то не принимал решения, кто-то выбирал депутатов. Теперь многие сетуют на то, что происходит в государстве. Нынешнюю власть тоже должны выбирать мы. И мы должны взять на себя ответственность за то, кого мы выберем и какие решения эти люди будут принимать. Можно отсидеться и можно ничего не сделать для того, чтобы изменить ситуацию, которая происходит в стране. Но все-таки каждый человек обязан пойти на избирательный участок, ознакомиться с избирательной программой партии, с избирательными программами кандидатов в депутаты и приняли для себя решение, что для них важно. Отдать свой голос кандидату, который достоин этого, продать свой голос, либо просто не пойти на выборы. Те люди, которые не пойдут на выборы, они оставляют лазейку для тех, чьи интересы, в чьих интересах можно воспользоваться данной ситуацией и использовать их голос, в своих же интересов. Опять же, у нас появятся так называемые карусели. Опять у нас могут появиться народные депутаты, за которых проголосовало большинство населения, хотя многие их не поддерживают. Поэтому лучше все-таки принять решение, взять ответственность на себя и сходить на выборы. Спасибо за внимание. Игорь Беляк, политическая партия Сириус.